Всем привет, ребятки! Мы сейчас собираемся уже ехать на море. Сейчас 21:32. Вот. Сейчас, 9 часов ночи. Вот. Мы где-то в 3 уже должны выехать. Вот. Так что вот так вот. Мы, не спим. Жесть. Сейчас покажу, что там на улице происходит. Вот. Все вам покажу. Вот, и мы едем на море. Мы еще будем останавливаться в Ростове и переночевывать там, и потом только доезжать до моря. Вот так вот. Я вам, конечно же, все покажу, и отель на море, и отель в Ростове, вот. Так что вот так вот. Сейчас покажу, что мы за окном там. Вот за окном что. Вот. Вот. Там, ребятки, темнота полная. Вот. Еще чуть-чуть, где-то 5 часов, и мы уже выезжаем. Вот. Кота и кролика мы оставляем дома. Вот. За ними будет присматривать соседка. Вот. Мы едем впятером. Да. На машине. Так что вот так вот. Через 5 часов уже выезд, и я вам все покажу. Пока. Так, всем привет. Мы, заехали на заправку. Вот, уже сейчас время 6 часов 15 минут, так что вот так вот. Мы выехали в 2 часа, и вот так вот. Ну все, ребятки, всем пока. Всем привет! Мы наконец-то приехали в гостиницу заселяться на 1 день. И потом мы будем дальше ехать на море. Мы сейчас в Ростове, вот, и завтра мы поедем опять на море. Так что все вам покажу. Сейчас буду вам показывать отель. Мы сейчас пока заселяемся. Всем пока! Всем привет! Мы, уже заселились в отеле. Сейчас я вам покажу рум-тур. Так, вот это вот туалет. Вот, здесь такая ванная, туалет. Так, здесь такая комната, здесь такой шкаф, здесь вот это все, вот, это двухспальная кровать. Дальше у нас есть вторая комната, вот она, и вот такая вот, там кладовка, тут телевизор, там тоже телевизор, вот кухня, вот, тут все такое вот, микроволновка, чайник, вот. Холодильник есть, здесь есть в каждой комнате, как я понимаю, кондиционер. Вот первый кондиционер и второй кондиционер. Вот. Всем привет. Уже утро, и следующий день мы едем на море, осталось 5 часов ехать. Вот мы, переночевали уже в Ростове, и мы сейчас едем на само море. Так что, когда приедем, покажу.
сейчас все равно вам покажу. Так, вот это вот односпальная кровать, здесь телевизор, здесь одежду вешать, вентилятор, здесь такая картина, здесь такой стол. Вот здесь двухспальная такая кровать, здесь туалет и типа душевой кабины. Вот. Мы живем на втором этаже, и здесь пипец как жарко. Мы взяли 2 номера, вот для них еще. Вот. Здесь то же самое. Вот такая двухспальная кровать, вот односпальная, телевизор, вентилятор, стол, туалет, то же самое все. Что, ребятки, если мы пойдем на море, но мы, конечно же, пойдем, я вам покажу еще, как мы пойдем на море. Вот. Как мы там купаемся. Вот. И там еще во дворе есть еще детская площадка, так что вот так. Ну все, ребятки, всем пока. Увидимся скоро. Короче, ребятки, мы уже идем на море, так что вот так вот. Я вам сниму, когда мы на само море придем. Я думаю, то, что там будет теплая вода, вот. Здесь очень жарко, так что мы уже идем на море. Все, всем пока. Ой, да нахуй нам, ой, да нахуй нам. Яркий солнечный закат у нас вещал морской прибой, и мне за ним бы наблюдать, но ты влюбилась в меня с той, что нашла во мне. Ребятки, всем привет! Мы уже пришли с моря, и все, ребятки, всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Орел Лайф. Всем пока!